Всем привет, с вами Вика. И давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. Какая же будет у вас любовь всей вашей жизни? Какая женщина пожалует со своей любовью? Как всегда, настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и смотрим, в каких энергиях вы находитесь. И сразу же выпадает у нас проблема в личной жизни. Но здесь однозначно, здесь проблема с женщиной. У кого-то это грандиозный скандал может проиграться, поскольку это общий расклад. Такой скандал, когда ты думаешь, что все, уже все горшки побиты, разбиты, назад дороги нет. У кого-то может проиграться, что это конфликт, переходящий в развод, да? То есть однозначно здесь расставание. Расставание, после которого вы либо же сейчас вот находитесь, в таком как бы в заточении в каком-то смысле, в добровольном заточении, ситуация одиночества, ситуация апатии, депрессия может проиграться. Кто-то уже этот период прошел, в зависимости от того, как давно вы разошлись. Хотя я вам скажу, что в вашем окружении есть женщины, которые вот флиртуют, которые пытаются там и глазки строить, как-то заманивать вас. Но они на вас, абсолютно как-то не влияют, не ёкают, не хочется. Хотя вы понимаете, что да, женщины симпатичные, интересные, фигуристые, но как будто вот сердце ваше на замке, вот сердце заморожено. Хотя вы такой человек, который не мыслит себя без любви. Вот для вас любовь, любимая женщина, это для вас очень важно. Вы человек, который, знаете, вот вы как воздухом питаетесь вот вашей женщиной. Вы настолько живете и дышите своей женщиной, когда влюбляетесь. Вы настолько растворяетесь, и когда вот вы расстались, ощущение, как будто вы задыхаетесь, да? Ощущение, как будто, там, я не знаю, половину вас отрезали, как будто вам перекрыли кислород. Я утрирую, понятно, да? То есть для вас это немыслимо состояние одиночества. Очень тяжело. Здесь могут обостряться и болезни, здесь могут быть разные там неврозы, да? Здесь могут быть бессонницы. А все из-за того, что вот нет любимой женщины. Вы как будто вот в трясине погрязли и не можете выкарабкаться. Опять же, кто-то сейчас находится в этом состоянии, кто-то проходил его, потому что мы сейчас будем смотреть, насколько вы выкарабкались или нет. Конечно же, выкарабкались. Если вот смотрите, кто из вас уже давненько так разошелся, вы выкарабкались. Да, было тяжело, было больно. Хотелось там, я не знаю, чуть ли не кто-то, может быть, хотел вообще умчать на край света, чтобы ее не видеть, не слышать. Для вас какой-то период вообще женщины были, либо же сейчас у кого, как будто табу. Вообще не хотелось ничего никого, понимаете? Вы этот период, кто сейчас находится вот в таком состоянии, вы пройдете его. Вы даже сами удивитесь, как вы могли переживать по поводу этой женщины. Но для этого нужно время, для этого нужен период, чтобы вы осознали, чтобы вы провели, какой-то такой самоанализ, что ли, да, вот подумали, взвесили. Вы поймете, что все давно рушилось в вашей жизни, в личной жизни, я имею в виду. Кто сейчас находится в таком состоянии, опять же, я вам говорю, что придет момент, и вы почувствуете, что вот все бывшее для меня умерла, вот, в таком плане. Те из вас, кто уже давно разошелся, вы это все проходили, да, и вы уже сейчас понимаете, что бывшее – это все. Не хочу ее ни видеть, ни слышать, да, вот она для меня в каком-то смысле не существует, вот в таком ключе. Напишите в комментариях, существует для вас бывшее или не существует. Я посмотрю, кого же из вас больше. Так, давайте-ка еще разбираться. Боже, какой кошмар. У вас был такой период, когда вы либо же были
Ну вот, я бы сказала, чуть ли не в инвалидном кресле, да, ну то есть это может быть еще на краю жизни и смерти. Это могла быть какая-то такая болезнь, когда, ну, может быть, временно вы не ходили, ну, что-то такое очень серьезное было в вашей жизни, может быть, травма очень серьезная была. То есть, ну, здесь у вас кремирим пройденный этап. Далее, смотрите. Вы, конечно же, несмотря на то, что вы вот сейчас переживаете, либо же уже прошли этот этап, вы все равно не теряете надежды на то, что все равно появится женщина в вашей жизни, настоящая ваша любовь. Женщина, которая не будет какой-то временной подружкой. И она появится. У нас даже карта свадьбы выпала, да, здесь даже можно не объяснять. Эту женщину вы почувствуете. Это будет та ситуация именно, когда, вот знаете, вот говорят, ёкнула. Ну вот ёкнула. Вот это мистика, как угодно называйте, но это будет какое-то, ну такое особое ощущение. Знаете, вот как бывает, ну обычно в фильмах, там в книжках, да, что вот говорят, вот я увидел человека, и почувствовал, ну, мысль пролетела, что это моя жена. Приблизительно так будет у вас. Знаете, как-то, ну, до мурашек, прям честное слово. Вот какой-то особый такой энергетический заряд идет от расклада, вот такая энергетика идет, знаете, настолько вот позитивная. Это женщина, ради которой вы будете готовы отдать все деньги мира. Ну, понятно, я сейчас утрирую. Ну, то есть вы будете готовы в очередной раз бросить все к ее ногам. Вы настолько влюбитесь в нее. Она будет моложе вас. Она будет в чем-то такая, ну, юная, даже неопытная, я бы сказала, да. Ну, то есть она не видела тех моментов, тех каких-то кризисов, проблем, которые прошли вы. Это женщина, с которой вам будет легко. Вот именно легко, потому что вы ее не будете не стесняться, не бояться. Это человек, это, наверное, вот я вам скажу, даже, ну, наверное, первая женщина после вашего развода, которой вы сможете полностью излить душу, которой вы сможете открыться. Это женщина, которую вы полюбите всей душой. Причем это будет у вас взаимно. Это женщина, которая абсолютно поменяет вашу жизнь. Она перевернет вашу жизнь. Когда у вас будут какие-то, допустим, там, может быть, проблемы, заботы, да, какие-то депрессивные настрои. Ну, бывает такое, знаете, вот ни с того ни с сего у человека вроде бы нету настроения. Хотя причина всегда, в принципе, есть. Она из тех женщин, которые всегда вот подставят свое хрупкое женское плечо. Она и спасет, она и поможет, она и посоветует. Это будет ваша не только любимая женщина, это будет, ну, такой надежный друг. Я уже много раз говорила в раскладах, что женщина должна быть и хорошей матерью, женой, любовницей, другом, да? Это должно быть, ну, как бы в равных долях сочетаться в одной женщине. Она очень такой светлый, позитивный человечек, с которым хочется быть, с которой хочется просто помолчать. Она, вот знаете, не напряжная. Есть женщины, которые, ну, напрягают, они своим видом уже напрягают, да, особенно когда морду лица она там искривит как-то, вот недовольная морда лица, ну, это уже напрягает, правда ведь? А эта женщина, ну, с которой хочется быть, когда ты, ну, не можешь надышаться, вот просто не можешь надышаться. Так, что еще у вас? Смотрите, вы будете друг другу, ну, это ваша вот очередная, вернее, не очередная, а следующая, да, вот новая ваша императрица.
Может даже проиграться, что если вы хотите ребенка, у вас могут быть дети с ней. Причем это дети будут осознанные, да, вот это не будет, как говорят, по залету, да, это будут дети по любви, это будут желанные дети, запланированные дети. Вы будете с ней друг другу делать какие-то такие, знаете, маленькие сюрпризы. Ну, маленькие, побольше, у кого на что денег хватит. Это будут такие, знаете, пусть даже мелкие сюрпризы, но до того приятные. Я думаю, вы уже некоторые позабыли, что такое приятные сюрпризы, тем более сюрпризы от женщины. Я думаю, не каждый мужчина вообще это ощутил в своей жизни. Вот вынос мозга – это всегда пожалуйста, да? Это всегда бесплатно. А вот именно, когда вот эти, знаете, какие-то безделушки. Вот ведь правду говорят, что не важна цена подарка, а важно внимание. Я понимаю, что вы сейчас снова начнете возмущаться, да, что вот так не бывает, все женщины корыстные. Но поверьте, есть женщины, которые считают, что даже пусть сорванный букет ромашек где-то в поле, да, вот на дачу вы поехали и сорвали женщине букет ромашек, там, полевых цветов. Это уже приятно. Любая нормальная женщина это оценит, запомните. Поехали там, я не знаю, какую-то еще там безделушку купили. Чепуха какая-то, да? Но это маленькое такое внимание. Это всегда женщина оценит, и она всегда отдаст вам ту же заботу, то же внимание, да? Те же маленькие сюрпризы. Так, еще что? Мне прям интересно, мне прям самой интересно, что же вас там ожидает? Смотрите, у вас будет очень большой страх ее потерять. Вы настолько сильно в нее влюбитесь, что будет страх потерять ее. Плюс еще смотрите, кто из вас общается каким-то образом с бывшей, смотрите, чтобы она не вставляла палки в колеса. Потому что могут говориться гадости. Ну, либо же общим знакомым, родственникам. Может даже проиграться, что она этой женщине новой вашей гадости наговорит. То есть она будет всячески как-то вот стараться вредить вашим отношениям. Она будет, ну, знаете, не хочу говорить некрасивые слова в эфире, но она периодически будет пытаться какие-то гадости, вот какие-то вбросы делать, да, вот какой-то клин между вами вставлять. Но опять же, это если вы где-то там обитаете, может быть, либо в одном городе, да, что вы как-то пересекаетесь. Те, кто давно разошлись и там в разных городах, это, естественно, не о вас. Смотрите, еще такой момент, что вам будет сниться сон. Вот запомните этот момент, он очень важен. Вам будет сниться сон, у всех, опять же, это будет по-разному, да, вот разные сроки. У кого-то раньше, у кого-то позже. Это будет какой-то маленький такой, ну, намек, что ли, да, про опасность. Вот я немножко сейчас отступлю, да, от темы, потому что здесь все шикарно, здесь все супер, даже не обсуждается. Но просто я не могла не сказать вам, у вас будет сон, в котором будет, ну, сниться какие-то ужасные вещи. Ну, либо же какая-то, я не знаю, авария, ну, что-то произошло, что-то черное, там, в трясину, там, вас, допустим, засасывает, либо же вашу женщину. Ну, опять же, я не могу сейчас все сценарии рассказать, у каждого свои сны. Ну, то есть вы проснетесь, даже, возможно, ну, в каком-то ужасе, в каком-то холодном поту можете проснуться, да? Ну, то есть вы его запомните, такой нехороший сон. Будьте в ближайшее время после этого сна очень осторожны, чтобы ничего плохого не произошло. Это будет ваш такой сигнал маленький от ангела-хранителя. Это очень важный момент, поэтому вот запомните, ребят, это будет такой сон, особенно те, кто связан с дорогами.
потому что аварии никто не исключал. Какие-то проблемы даже со здоровьем. Знаете, вот как бывает, может и инфаркт за рулем быть, не дай бог, и все что угодно может быть, да? То есть будьте осторожны. Вот запомните, когда вам приснится этот сон, ну хотя бы, я не знаю, там, ну несколько дней после сна, старайтесь, ну не ездить. Ну, как-то, я не знаю, отпроситесь, возьмите там больничный, ну все что угодно, ходите больше пешком, старайтесь, может быть, больше дома быть, ну вот в таком ключе, просто будьте осторожны, чтобы не было никакой травмы, чтобы чего-то более серьезного не было, понимаете? Потому что этот момент мне не очень понравился. Боже, как вы будете задаривать эту женщину? Так вы... Ну, это трэш просто. Вот вы будете держаться за нее, знаете, вот... Ну, я не знаю даже вот как, с чем это можно сравнить. Вы настолько вот вцепитесь руками и ногами только, чтобы ее не потерять. Вот это будет ваш такой пунктик. Помимо того, что да, и ревность будет, все, но только ее не потерять, только чтобы не увели. Вы будете еще, вот те, кто с бывшими общаются, опять же сюда добавится страх, чтобы бывшая никаких гадостей вам не сделала, чтобы она не разрушила ваши отношения. Вы себя какой-то период будете накручивать, конечно же, вы будете себя, ну, таким самоедством заниматься, да. Но сейчас я посмотрю, что будет. Нет, в принципе, ничего плохого она не сделает, эта бывшая. Но вы себя будете терзать именно вот этими опасениями, сомнениями, переживаниями. Но это ваш конек. Это у нас из расклада в расклад переходит. Я понимаю, что у меня на канале ранимые, чувствительные, романтики, да. Это супер, конечно. Но когда себя чересчур накручиваешь, это тоже не есть хорошо. В общем, смотрите. Шикарная женщина, шикарная новая любовь. Ради этой женщины вы будете готовы вот стену даже пробить. Вы пройдете сквозь огонь и воду ради нее. И это у вас будет взаимно. Чего я вам всем и желаю. Вот такой был расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями. И всем пока!